завершении концерта прозвучит песня Джозефа Лакалье «Амапола». На испанском языке амапола – это горный красный мак, символ любви. Девушка, ты свежа и прекрасна, как этот цветок, говорится в песне. И пусть хоть сейчас и не весна, эта песня подарит всем, кто сидит сегодня в зале, прекрасное предновогоднее настроение. Джозеф Лакалье, «Амапола». Исполняет хор старших классов, ансамбль «Элегия» под руководством Ирины Харафоновой и молодежный симфонический оркестр «Слобожанский», дирижер Евгений Булгаков. Thank you.
наша церковь окончена. Всем спасибо.